распустились косы ивы приозерной, прозвонили росы, шепот их зеленый, разгласили птицы о тоске ревнивой, опустив ресницы, тихо плачет ива, видит из тумана над цветною гладью клёна великана, кудри вьются прядью, и берёза дева в шали серебристой, тонкой шеи белой, манит клён тенистый. Так не плачь же, ива, не клонись так низко, улыбнись игриво, видишь, ясень близко. Он давно мечтает о тебе печальной, и тебя ласкает веткой случайной. Небо встает над печальной луною, звезды свершают обряд после заката, порою ночною в танце бесшумном скользят. Так многолики и так одиноки, так далеки и близки, ведомы им золотые дороги и безутешность тоски. Знают они, что от солнца укрыто, но тайну свою берегут. Только детей и поэтов открыто в сказку ночную зовут.